К нам присоединяется Николай Маломуш, генерал, бывший глава службы внешней разведки Украины. Здравствуйте. Здравствуйте. Да, доброе утро, слава Украине. Героям слава. слава. Ну давайте продолжим а, эту историю. Сегодня ночью в городе Торопец Тверской области из-за атаки дронов вспыхнул пожар на складе боеприпасов. Детонируют они до сих пор. А предыдущей ночью было неспокойно в районе российского аэропорта Энгельс. Снова какие-то беспилотники там летали. Как считаете, вот эти визиты ночные БПЛА будут все чаще? Мы видим, что тенденция идет к этому. И удается ли достичь поставленных задач вот такими ударами? Ну, в первую очередь мы отмечаем, что меняем стратегию и тактику ведения войны от только оборонных мероприятий на фронте по всей линии и уничтожения резерву при фронтовой зоне на фронте, непосредственно, конечно, это асимметричные удары по территории России, это курское направление, и несколько нежеланных ударов, и враг был дезориентирован и отступил. Ну и, конечно, это системная работа, удары э, беспилотниками и ракетами средней и э, дальних радиусов действий Самое главное, это беспилотники, они сейчас имеют приоритет, так как э, производятся сотни тысяч... В месяц мы уже говорим разных типов, от разведывательных до баллистических. И основными целями, как мы уже определились в этой новой стратегии, это, конечно, склады боеприпасов, это пусковые установки различных типов, начиная от ракет э, баллистического и крылатого э, типа, заканчивая, конечно, тактическими э, силами и средствами. Кроме складов боеприпасов, это э, артиллерийские системы, э, скопления бронетехники, это удары по аэродромам, и особенно важно то, что э, вот, выделяя объекты, которые существуют ежедневно, атаки беспилотниками, поднимаются самолеты тактического и стратегического уровня для внесения ударов по нашим войскам и по городам. Вот, поднимают, именно, э, различные типы э, тактического вооружения, например, С-300, С-400. Это основные сегодня объекты э, наших, в первую очередь, беспилотных войск, ну и, конечно, других систем ракетных, а на территории, оккупированные врагом, и иностранные атакамсы, САМТИ, это э, э, скальпы и другие э, модели, которые достают им врага в различных форматах. Сейчас нанесение ударов по дальним э, огневым точкам, складам боеприпасов, логистическим путям, это один формат стратегического э, уничтожения ресурсов противника, тогда средний формат до 300 километров, это уже э, ближе размещаются тактическая авиация, которая, кабами наносит удары по нашим городам. И э, С-300, 400 которые наносят удары по Харькову, Запорожью, по другим городам на расстоянии 250 километров. Ну и, конечно, это прифронтовая зона. Это Хаймерс, это М-270, которые бьют на 80 километров. То есть эшелонованные удары по территории врага и территории России нашими средствами на оккупированных территориях. Это средняя и ближнего пояса фронта и по линии фронта. Вот сейчас вот масштабные операции э, дронами, ракетами, артиллерийскими дальними системами, ракетными и улетными, э, системами. Это сейчас приоритет, чтобы э, колоссально уменьшить ресурсы врага: боеприпасов, ракет, КАБУ, самолеты, соответственно, дезориентировать но ну, ракетные системы и живая сила, которая концентрируется в отдельных учебных центрах на подходе к фронту. Ну, конечно, на фронте идут реальные бои. Ну вот вы вспомнили о операции Курской, да, и анализируя ее, издание Forbes, вот... На... Анализируя события, что происходит сейчас на этом направлении, в частности то, как армия России пытается обороняться, и вот издание пришло к выводу, что контратака недавних путинских солдат не принесла желаемых результатов Кремлю. Попытались они... Выбить до да, силы обороны Украины. Мы знаем, что Путин поставил задачу, а точнее обновил задачу да, до 1 октября уже освободить Курскую область. До этого мы помним, он еще в августе давал неделю, а потом две недели давал. Ну, словом, эта контратака, по мнению журналистов, только усугубила положение российских войск в этом потенциальном котле, к югу от Коренева и. Если оценивать в целом а, наступление сил обороны Украины и контрнаступление россиян э, на Курщине в последние дни, а, каким выводом можно прийти? А, ну, в первую очередь, мы достигли стратегической цели. Мы дезориентировали противника, создали новую линию, так сказать, ведения военных операций, которые оттягивают большие э, подразделения э, войск противника, и они не могут сейчас направлять контингенты, но ну, под Покровск, например, тот же Кураховское направление, э, и другие э, направления, где даже вынуждены снимать. И поэтому э, сейчас Путина стала задача, э, как он говорит, освободить э, территорию России, потому что это подрывает ее политический, так сказать, потенциал и его лицо. Военный э, пока что не способность военных э, противостоять нашим войскам. Мы создали очень мощную буферную зону. Можем там маневрировать по разным темам, нанося удары противнику в разных точках неожиданно, создавая, так сказать, проблемы с логистикой, особенно по реке, по э, дорогам. Это, например, взрывы мостов, понтонных переправ. Это сейчас мы проводим в системе маневра. Враг не может нанести огневые удары, например, авиации, ракетным системам по угруппированию наших войск. Они постоянно маневрируют, в отдельных местах создали районы или не более стабильная. Да, в некоторых местах мы отошли, 5-6 сел оставили, там, где не было линии обороны мощной, но это не играет решающей роли. Сейчас основная тема, это, конечно, оттягивание войск, уничтожение войск, замыкание в отдельных секторах, группирование войск, особенно то, что умерли 3 тысячи человек, но когда враг по той уже с средств средства стянул даже боевые подразделения с фронта, которые имеют опыт войны для наступления и вот решения вот задачи, которую Путин поставил до 1 октября, вот, мы нанесли неожиданный удар еще в одном секторе. Это очень важная составляющая по территории Курской области. Тут враг не ожидал. Практически укреп районы были огрены. И мы замкнули еще одну большую группу до 7 тысяч человек. Это еще одна э, успешная операция. Тем более она проведена в виде эффективного рейда. Вот и враг не может сориентироваться, как это произошло. Поэтому э, активность растет. И вот этот вариант перехода к нестандартным действиям. Это и удары по Курскому направлению, где враг не ожидает. И маневры на э, линии э, уже соприкосновения огня. Удары в других секторах, где еще бои не идут. Но враг также э, теряет свои позиции. А тем более имеем возможность... Теперь уже нейтрализовано целые большие подразделения. 7-8 тысяч это э, практически две бригады, как дивизия. Это очень мощное соединение. Но она больше, конечно, срочники. Это очень чувствительная категория. И по, по, если мы создадим условия э, сдачи в плен, это еще будет, кроме потери военной, это морально-политическое. Потому что и э, матери этих молодых э, военных российских они будут подниматься с протестами. Путин это тоже боится. Поэтому такие варианты действий и на территории Курщины, и я предполагаю, и на других территориях России, мод Брянщина, молод Белорочина, а тогда уже и стратегические удары на по освобождению на оккупированных территориях, это сегодня уже новая стратегия ведения войны. И она в практике покажет, что она очень эффективная. А как вот эта переброска в Курскую область подразделений российских повлияла на ситуацию на Восточном фронте? Потому что мы знаем, что на Покровском направлении удалось приостановить движение противника, но бои, ожесточенные бои продолжаются. Также на Курахова сейчас очень непросто. Как оцениваете ситуацию? Если в целом на фронте, они, конечно, ослабили движение на Харьковском направлении, сразу сняли войска и наши э, десантники, и третья штурмовая даже заняли ряд позиций, особенно на завода. Это явно уже послабление позиций на Запорожском где сняли тоже позиции. Мы держим и проводим контратаки, враг не может продвинуться. Э, на Покровском, Кураховском, углыдавском направлении Путин ставит задачу ничего не смещать, не перемещать и пробивать дальше. Но в любом случае сняли часть авиации, часть беспилотных, так сказать, подразделения, которые действуют теперь на Курском направлении, да и пехотные, воздушно-десантные войска, которые переброшены срочно на Курское направление, также послабили давление на Покровском направлении. То есть они решились резервов, которые могли дальше активно наступать или пытаться продвигаться вперед. То есть поэтому на этом фоне, с учетом уменьшения боевой части, э, живой силы, э, огневыми средствами, мы уже почти имеем паритет по боеприпасам, мы держим позиции на Покровском направлении, хотя так же тяжело, потому что Путин сам контролирует этот сектор, чтобы там было продвижение. Но мы наносим контрудары, даже в отдельных местах продвигаемся и вперед. Это уже новый формат, потому что действуем снова нестандартно. Не просто держим оборону, а обходим с флангу, наносим неожиданные удары по выступам там, где они продвинулись, или по тем местам, где они зашли, на территории уже полностью уничтоженные, например, населенный пункт. Они зашли, а они пристрелили на территории нашего министерства. Мы вал в огня. Это большие потери. Они переместились на юг, на э, Кураховский направление, в для того, чтобы обходить Покровский направление с флангов, дальних флангов. Вот, да, в некоторой степени удавалось даже им продвинуться, потому что это был немного неожиданный маневр. Но мы быстро освоили. Сейчас проводятся и контратаки, и, соответственно, также операции ударов по флангам, где они сделали выступы Поэтому, я думаю, там перспектив для тактических, то есть, тем более советских наступательных операций нет. Вот эти передвижения мы уже локализировали и наносим по ним реальные удары. Там бои дешевые, потому что действительно большая концентрация войск еще остается противника. Тем более подтянули с других участков фронта в это направление для того, чтобы все-таки продемонстрировать наступательный потенциал. Но он проваливается, я думаю, что перспектив сейчас не будет. Да, отдельные села не заходят еще по 300-600 метров продвинулись за э, предыдущие сутки. Но это не критическая ситуация, мы не держим за метры, а мы исходим с того, что исходим на укреп позиции и тогда держим оборону и наносим огневые удары по врагу. Это эффективная модель защиты. Давайте детальнее поговорим о харьковском направлении. В Институте изучения войны сообщают, что вооруженным силам Украины удалось вернуть под свой контроль волчанский агрегатный завод. Но вот вопрос, напрашивается сам собой, это россиянам удалось отойти или же те, кто оставался долгое время заблокированным там, ликвидировали? Ну, в первую очередь, причина, та, что они действительно перебросили. Часть резервов, которые должны были штурмовать участки, тем более, э, как они говорят, оказать помощь тем группам, которые находились на агрегатном заводе, э, этих резервов практически нет. Поэтому мы использовали ситуацию, что э, там большое истощение, э, наносили вагонные удары. Часть представителей противника отошли различными способами, прорывались, там передвигались, просачивались, потому что нет сплошной линии их было контроля, как бы окружения. Вот, часть погибли, часть сдались в плен небольшая. Поэтому разные э, варианты решения этой задачи получились. Вот, э, соответственно, э, самый главный факт, что мы уже владеем заводами, владеем территорией. Вот, э, небольшие э, сравнительно э, потери у врага, потому что, я еще раз подчеркиваю, уже осталось минимальное количество. Не видя поддержки, они пытались отойти или бежать. Поэтому в данной ситуации операция завершилась. Я прямо скажу, если э, использовать такого мощного э, огневого давления поэтапного, но и без поддержки враг долго бежать не мог. Ну вот давайте по поводу обстрелов еще поговорим. Сейчас э, мы видим, как э, каждую ночь атакуют шахедами мирные украинские города, россияне. Помимо этого, путинская армия очень жестоко обстреливает. Прифронтовые регионы, Сумскую, Харьковскую области и, в частности, областные центры Сумы и Харьков. И под ударом исключительно гражданские объекты, инфраструктура. А с чем может быть связано вот такое обострение? Ну, первое, мы четко отмечаем, что удары проводятся практически по всей территории Украины. Еженочно это минимум и, и также на протяжении дня. Прифронтовые города это особая зона конечно, поражения, потому что враг мог там бить различными средствами. Тактическая авиация, которая поднимается 200-250 километров, она, конечно, не достает до глубинки Украины, она с удары по Сумам, по Харькову, при фронтовым городам, по всему направлению. Но это в общей концепции проведения акций террора, подавления духа украинцев, вызвать страхи и, соответственно, Кроме еще этого, это, конечно, месть, потому что мы проводим удары и на Курском направлении они все э, там уже давно настроены, были. нужно обязательно помститься. То есть даже все СМИ российские нацелены на то, что месть должна быть. А какая? Это нанесение удара по людям, по мирному населению, по гражданским объектам, по объектам инфраструктуры и включая энергетические объекты, то есть посеять хаос, темноту, страх и тому подобное. И вторая составляющая это уже как бы более такая э, предметная ситуация. Путин видит, что нет э, перспектив сдачи с нашей стороны, а тем более протестов против войны. Поэтому пытается запугать способом же каждый день, особенно при фронтовой зоне, пока что будут дальнейшие э, ракетные и дроновые удары, и чтобы люди протестовали против войны, э, выступали за прекращение огня и э, соглашались на условия России. С освобождением, не с освобождением территории полностью Украины, а составлением территории, оккупированной правом, как он неоднократно ставил задачи. А он эту тему проводит и среди различных лидеров стран, Китая, Индии, Бразилии, Турции. Вот помню, как возврат к Стамбульским соглашениям. Там есть уже Пекинская инициатива, Лулу, бразильская инициатива. Ну, понятно, представители Венгрии там и другие тоже поддерживают. Но для того, чтобы и она реализовалась, он понимает, что должна быть позиция Украины. А мы стоим на принципах международного права, освобождения территории и военным путем или способом давления, или параллельно наших партнеров, включая и третьи страны. Но, понимая, Путин, что этот сценарий его не удается, то есть страны, да, отдельно поддерживают, но мы требуем именно соблюдения принципов те, которые предусмотрены статутом ООН, и поэтому никак невозможно понудить руководство Украины к таким э, переговором. Поэтому террор ⁇ это один из методов давления через население, через людей. Но способ убийств, способом террористических актов – это как раз методы работы террористической организации России. И поэтому весь мир должен четко ориентироваться, и в них законодательство национальных как раз... Э, Форматом, это и США, это Британия, это Европа, это Китай, даже Индия, четко предусмотрена борьба с терроризмом. А тут глобальный терроризм. Поэтому, я думаю, генерации не только силы и средства на фронте, это одна из важнейших составляющих, но и силы внешние, которые должны выступать против терроризма. И самое главное, задействуют все механизмы. Оперативные, дипломатические, экономическое давление на Россию – чтобы он вышел с территории Украины. Но без давления на фронте такого точно не будет. Только симбиоз. Успехи на фронте, а тогда подключаются не только страны Запада поддержки, а всего мира. Победителя будут поддерживать все. Ну, не только Украинское руководство не удается Путину каким-то образом сломить, но и в первую очередь, конечно же, население, потому что только увеличивается злость после этих обстрелов мирных городов, и уж точно никто никуда не выйдет протест протестовать. И единственное, чего добивается Путин, так это того, что Люди только и только обостряют свою ненависть к нему в Украине. Это видно по отзывам людей и то, что люди пишут в соцсетях, и как они поддерживают украинскую армию донатами каждый день. Напоминаю, что мы сейчас переживаем уже... Третий год полномасштабной войны. И Россия продолжает терроризировать мирные города и продолжает пугать, в том числе ядерным оружием. Все это время мы слышим, как пропагандисты говорят о том, что нужно стереть всех в радиоактивный пепел и так далее. И вот Reuters выпустила материал не так давно, где журналисты проанализировали спутниковые снимки и сделали вывод, что Россия в закрытом военном городке, он называется Вологда-20. Так вот, там разворачивают крылатые ракеты с ядерной пусковой установкой, которая называется «Буревестник». Чем эта установка может быть опасна? Что это вообще за установка? В первую очередь, Россия разрабатывает новую модель российского типа. Это та, которая будет характеризоваться неограниченными возможностями в дальности полетов. Соответственно, несение большого ядерного потенциала, несколько мегатонов от десятки. Но самое важное составляющее, отличие от других баллистических ракет, то, что там был двигатель на, соответственно, основе атомной энергетики. То есть маленький атомный реактор, как двигатель, который будет запускать именно установку в режиме баллистического полета на территории всей Земли. Предполагаю, что это будет буквально неограничено по всей территории э, как раз, э, нашего земного шара. То есть несколько облетов вокруг Земли. Но это концептуально, теория. Реально э, такие испытания проводились, но они не достигли успехов На территории России несколько раз падали. Поэтому в данный момент еще не доведены до совершенства. Эта разработка еще была, помню, при Советском Союзе, которая давала как бы, приоритеты борьбы с США и странами НАТО, как бы еще привез против системы ПРО, вот, которая э, создала условия не только э, ядерный двигатель и э, без ограничения практически э, по расстоянию, но и низкой э, высоты, которая ограничивает возможность систем противовоздушной обороны. Это маневрирование, это скрытый формат именно движения самой ракеты, покрытием антистел и другими средствами. Это радиоактивные помехи, это помехи, соответственно, различными альтернативными выстрелами, для того, чтобы дезориентировать, особенно при подлете к цели, системы ППО и ракетные системы типа Петриот. То есть много целевая, но она не доведена. Это самое главное, что она не имеет еще реализации, еще не имеет успешного испытания, ну и, соответственно, перспектива еще неизвестно, как она себя охарактеризует. Ну, вторая составляющая, если альтернативно, все эти э, и подготовительные мероприятия, испытательные, и испытательные, Потому и площадки уже, э, по и площадке уже показывают по средствам массовой информации, это средства контроля вот, со стороны США и других стран мира, потому что такие ракеты, если не будут уже выполнены, они угрожают всему миру и человечеству. Такие удары приведут к дестабилизации ситуации в целом, в мировом пространстве, потому что зовут и контрудары, это уже баллистические ракеты различных типов, которые будут идти как термоядерные реакции и э, цунами будут сносить весь мир. Поэтому игра опасная, но я считаю, что пока она не реализована, и э, очень мощное давление не только политическое, оперативное, экономическое на Россию, э, чтобы она не шли на проект, а она должна только иметь высокие технологии, высокий уровень подготовки, надежности. Вот. Тем более не допускать э, распространение радиации на территории России, потому что обязательно, когда работает реактор, он оставляет э, как раз радиоактивный след. Это в первую очередь на территории Российской Федерации будет загрязнять все. То есть негативных факторов очень много. Но самый важный, сдерживающий, это нацеленность и на этот объект теперь иностранных баллистических ракет. США, Британии, Франции, ну и даже отслеживание со стороны э, Китая и Индии, потому что им это тоже угрожает. Они никуда не денутся, я прямо скажу вот так образом, с этой лодки. Мы в едином системе координат мира, и поэтому погибнут все. Поэтому, я думаю, будет сдерживать фактор, в первую очередь, конечно, дипломатический, оперативный и боевой нацеленность на эти средства, которые будут упреждать такие разворачивания средств, а тем более потока нанесения ударов. В Турции представили новую систему противовоздушной обороны, стальной купол, и запланировано, что она будет принята на вооружение страны уже до конца этого года. Успешные испытания показали, что система Сайпер-2 способна сбивать крылатые ракеты и дроны на различной высоте и дальности, а вот испытания с баллистикой планируют провести позже. Ну вот, хотелось бы у вас спросить, насколько бы такая система была бы интересна у... И полезно Украине, и каковы шансы, что наша страна может получить такую новинку? Э, ну, первое, очередь, нужно, конечно, довести эту систему до совершенства, потому что э, создание э, купола, если мы говорим, это должна быть не только одна система, это ракетная система э, типа Айрис от немецкого, ту ну, свои модификации, которая сбивает крылатые. Э, ну частично и сложно могут сбивать баллистические ракеты. Это уже не гарантия, что все ракеты будут сбиты. Вот. тем более, э, если их будет очень большое количество, если разворачивать его в системе координат, это, конечно, будет проблемно, чтобы защитить полностью небо как купол. Мы говорим, купол – это система э, многоцелевых э, моделей противовоздушной обороны, выявление целей, э, пусковых установок пусков самих траекторий, идентификация конкретно куда они нацелены, выбор средств поражения, а их должна быть не одна система, как мы говорим турецкая, а их много, типа Петрю, Арис, Кати, вот, различные другие ракетные зенитные установки, мощные э, радикационные системы, выявления, но и РЭПы шестого поколения, которые могут входить в систему управления баллистики, э, крылатых ракет, дронов и их дезориентировать еще при подлете территории страны. Поэтому я говорю о комплексном подходе. Вот это будет реальный купол. А так будет только одна из систем. Элемент этого купола он может быть неплохой, пока еще стопроцентных данных испытаний нет, особенно по баллистике. Но э, любые я прямо скажу, системы, которые э, дополнят нашу э, модель защиты неба и граждан, это плюс. Поэтому я считаю, если не будет ограничения использования, а тем более за купивли, а Турция идет на такие операции, мы тоже должны покупать. Но сначала протестировать, насколько она будет эффективна нашей модели и будет совместима с нашими системами противовоздушной обороны. Николай Григорьевич, спасибо вам большое, что вы нашли время присоединиться к нашему эфиру. И за этот разговор Николай Маломуш, генерал, бывший глава службы внешней разведки Украины, был с нами на связи.